Skrill, drop it hard. Добрый день, дорогие мои Добрый день, те, кто смотрит мое видео, скажем вот так вот. Продолжение решил вот записать по Ладе Вести. Ну, пробег с последним видео увеличился не намного. То есть сейчас вот 8588 километров. Как бы ездил вот на рыбалочку. Проходимость у машинки отличная. Как бы, ну, конечно, не так, как у Нивы, да, как у внедорожников. Но из-за того, что высокая посадка, 18 сантиметров все-таки почти клиренс, ведет себя довольно-таки достойно. Вытащил я сегодня щучку, где-то на килограмм примерно. Но дело не в этом. То есть, как бы рыбалка была удачной. Теперь по машине, что хотелось бы сказать. Появился стук сзади справа. Как вам сказать, по асфальту его не слышно. А вот на небольших неровностях, вот на такой дороге, например, немножко есть. Но я посмотрел вчера, залез. Там, где крепится стойка амортизатора сзади, подаркой, ослаб один болтик, которым крепится сам амортизатор. Ну, в принципе, подтянул, проблемка исчезла. Вот. Так, опять-таки, пока никаких нареканий нету. Нареканий никаких нету. Блин, что могу сказать? Вот мне тут написали то, что с кондиционером как бы большой расход. Ну, не знаю. Где-то в пределах по трассе 7,6, 7,8 с кондиционером, 7,4, 7,5 без кондиционера. То есть 200 грамм на 100 километров, я считаю. Ну, не на 100 там получается, да? 2 литра на 100 километров выходит. Расход побольше. Зато, честно говоря, вот, то есть намного ехать комфортней, да? Лучше пускай будет расход чуть побольше. Зато комфортно. На улице в данный момент, вот сейчас 28 градусов, время 25 минут 8 утра. Вот еду со включенным кондиционером, как бы красота. С открытым окошком все-таки, но все равно не то. Да, что еще? Вот вчера тоже обнаружил. Появились две царапинки на боковом левом стекле, то есть на боковом левом окошке. Все-таки бархотки, как мне позвонил официалам, сказали, что это уже не гарантийный случай, потому что бархотки как бы с завода уже заменили на другие. Это, говорит, уже не ремонтируется, то есть не меняется по гарантии. Ну, в принципе, не принципиально мне, конечно, да, но все равно как бы небольшой осадок есть. Хотелось бы как бы, ну, чтобы не было таких небольших нюансов. С другой стороны, конечно, все это мелочи. На ходовую часть не влияет. Вот, ну, в принципе, наверное, и все. Вот если вам давать, вот я сейчас немножко помолчу, послушайте. Вот дорога, видите, не очень хорошая. Послушайте, как бы есть какие стуки, скрипы. Вот ведро только в багажнике громыхает. Так вроде, в принципе, ничего такого нет критичного, да? Хотел вот вам еще, кстати, рассказать то, что как я обрабатывал машину. То есть, когда я ее пригнал, да, от официалов, соответственно, снял всю заводскую защиту и
колесные арки, что вперед, что зад. То есть впереди стоит пластиковая защита арочная, сзади стоит так называемый ковролин, который по большому счету никакого толка не будет иметь в качестве защиты, поскольку он как бы намыкает в дождь. Вот. В следующем видео я вам покажу, в общем, ну не буду показывать, как я разбирал, потому что там, ну разбирать, честно говоря, одну арку, ну 10 минут делов. Впереди крепится на саморезиках с пресс-шайбой пластиковая защита. Сзади стоят так называемые пластиковые вертыши. То есть в арках торчат, из арок торчат болтики на 6. И пластиковыми вертышами все это дело зафиксировано. То есть, ну, объясню, как я делал, расскажу. Потому что, как бы, решил заказать защиту пластиковую, да, ну не заводскую, но именно вот у официалов на Весту. Мне сказали, что в пределах 5000 будет стоить. Ну, как бы, 5000 на защиту я не готов тратить. Я поступил намного проще и дешевле. Эффект будет, в принципе, тот же самый. Вот. Сегодня вечером собираюсь ехать во Владимир. Если получится, сниму видео в поездке по трассе, да. По управлению, кстати, вот говоря, вот сколько я вот уже езжу, да, там по городам и весим, и по бездорожью на ней, ну, вот, по дорогах в щебеночном исполнении, могу сказать то, что в управляемости автомобиль просто шикарный, просто шикарный. Справа нету, слева нету, выезжаем на дорогу, да. Автомобиль в управляемости шикарный, ведет себя чудесно. То есть в поворотах входишь смело, на скорости там 110-120 км в час. Есть небольшой крен, но опять-таки не критичный. Вот ключи вот еще звенят, у меня тут ключи. Вот дорога, сами видите, какая не очень хорошая. Выезжаем на ровный асфальт, даем газу и пошли. 4-я передача. Ну, набирает оборотики смело, даже вот я говорю, со включенным кондиционером. 5-й передачи 2500 оборотов на 90 км в час. Ну вот почти уже на сотню. Так что подписывайтесь, ставьте лайки. До следующего видео. Удачи!